мать правоверных Маймуна бинт Аль-Харис. Она была последней женой пророка, мир ему. Ее полное имя Барра бинт Аль-Харис ибн Хазн. Мать ее звали Хинд. Вначале она выдала замуж за посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, другую свою дочь Зейнаб бинт Хузейма, а после смерти Зейнаб выдала еще и дочь Маймуну. Таким образом, Хинд дважды была тещей посланника Аллаха, мир ему. Пророк, мир ему, дал другое имя Барре. Он назвал ее Маймуной, что в переводе означает «блаженная», «благословенная», так как этому браку предшествовало благословенное событие – открытие Мекки, куда прибыл пророк, мир ему, вместе со своими сподвижниками для совершения хаджа, впервые за 7 лет обретя безопасность и мир. Маймуна была одной из самых достойных и благородных женщин своего времени. В период невежества она была замужем за Масудом ибн Амром ибн Умейром ас-Сакафи, который развелся с ней. Затем взял ее в жены Абу Рухм ибн Абдаль аль-Узза ибн Абу Кайс, но позже он умер, и наконец на ней женился пророк, мир ему. Выдал ее замуж за посланника, мир ему, Аббас ибн Аль-Мутталиб, так как он был ее попечителем. Брак был заключен вместе с Саров, брачным даром Маймуни были 500 дирхамов. Вот что говорит Ибн Шихаб: она та самая, что подарила себя пророку, мир ему, и именно относительно нее был ниспослан благородный аят. А также любую верующую женщину, которая подарит себя пророку, если пророк захочет жениться на ней. Последнее дозволено только тебе, но не другим верующим. А вот что рассказывает Ас-Сухайли. Когда пришел к ней сват с радостной вестью, она была на верблюде. И как только она услышала это, тут же спрыгнула с верблюда и сказала: «Верблюд и все, что на нем, дар посланнику Аллаха, мир ему». Тогда Маймуна была в возрасте 26 лет. Она вошла в дом пророка, мир ему, через несколько месяцев после смерти своей сестры. Маймуна передала со слов посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, 76 хадисов, 13 из которых приводятся в сборниках Аль-Бухари и Муслима. Умерла она в возрасте 81 года и была похоронена, как и просила, вместе с Саров, там, где вышла замуж за посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует. Вот что говорит о ней мать правоверных Аиша: «Клянусь Аллахом, она была самой богобоязненной среди нас, той, кто лучше всех поддерживал отношения с родственниками».